Как вы видите, на горизонте видны дым. Дым. Видно, что сольнику еще не закончился. Не закончились взрывы. И это означает, что еще возможны другие взрывы, подземные или надземные. Так что главное, чтобы все были в спокойствии. А то возможно повторные взрывы там. Вот целиком картинки можно присмотреться. Можно видеть этот дым. Только что всем сберегать панику, ой, не, не паниковать и держать вещи при себе. А то, возможно, второй взрыв. Только уже мощнее. Готовьтесь. Может быть, все.